Электрический мотоцикл Eco Panigale S в цвете Milky Way. Комплектация у него 120 ампер-часов, центральный мотор мощностью 3000 Вт с максимальной скоростью в 135 км в час. Напомним, что на него не нужны права категории А, достаточно категории М. И, кстати, прямо сейчас на него действует скидка в 52 тысячи рублей и есть дополнительные акции и бонусы. А какие именно, уточняйте у менеджеров компании Экомото. И, кстати, если вы покупаете электромотоцикл у нас, вы получаете скидку до 10% на профессиональную экипировку у наших партнеров. Welcome!